Тому що я прошу, щоб в місті був спокій, бо ми його забезпечуємо. Я хочу сказати кожному, що можете не хвилюватися, за вас є кому забезпечити безпеку в нашому місті. До мене багато зараз, я багато спілкуюсь Проводжу зустрічі з людьми у дворах на особистому прийомі. Багато до мене звертаються і кажуть, бо люди знають інформацію, що відбувається на границі, вони тільки не знають, що робити, якщо будуть якісь певні сигнали цивільної оборони або інші. Тому я запросив нашого начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Даніленка Олександра Віталійовича, щоб він надав інформацію, скільки в місті Суми є об'єктів укриття, і як себе поводитися під час сигналу цивільної оборони. І також я запросив. Військового комісара міста Суми Юрія Васильовича Полоуса, щоб він також сказав, як людям сьогодні, ті, хто мають бажання все ж таки прийняти участь у захисті об'єктів життєзабезпечення забезпечення міста Суми, як їм поводитися, куди їм йти, як записуватися, що з собою мати, щоб була повна ясність даної ситуації. І також я вам скажу про те, які ми сьогодні перші дії вже робимо як сільська міська влада, щоб забезпечити діяльність підприємств, установ органів влади, в особливий період. За останні місяці дуже багато було внесено змін в законодавчі акти щодо пов'язаних оборони України. Основний закон про військово обов'язку і військову службу дуже було багато внесено змін. І виходячи з цього, хочу сказати, що на даний час внесені зміни щодо військового обліку. Відповідно до цих змін, відповідно до цього закону про військовий обов'язок і військову службу, то на обліку вже перебувають військовозобов'язані, рядові сержанти до 50 років, офіцери до 55 років. Ті люди, ті військовозобов'язані, які свій час були зняті за обліком, тому що раніше закон був 40-45 років, також 50 років для офіцерів, то ті військовозобов'язані, які були зняті за обліком на даний час, мають право прибути в добровільно військовий комісаріат і які вважають себе готовими до захисту рідного міста, до захисту держави. Прибути до військового комісаріату, написати заяву і він буде поновлений на обліку. В зв'язку з цим, відповідаючи на ваше запитання, то ці загони будуть формуватися на базі цих добровільців, які бажають нести службу на території міста Суми і забезпечують життєдіяльність особливо важливих об'єктів необхідних для існування міста Суми. Чи можемо ми назвати кількість загонів або чисельний склад цих загонів і куди звертатись, можливо, телефон, який кабінет? Це інформація для службового користування, кількість і чисельність. Але звертатися до військового комісаріату, до чергового і кабінет 212, будь-який час ну, з 8 до 17 години кожен день, крім суботи, неділі. На территории города Сумы создана система помещения населения о каких-то чрезвычайных ситуациях на территории города. Городсполком ежегодно выделяет более 100 тысяч гривен на поддержание в готовности к работе. То есть, еще раз напоминаю, что включение сирен на территории города, а их 32 установлены ну, на, на, на крышах административных зданий, это означает о том, что это передача сигнала внимания всем. Услышав звук сирены, вы просто обязаны включить радиоточку, которая есть в вашей квартире, в вашей организации и так далее, и так, далее, так далее. Нажать. С великому сожалению. Их было 70 тысяч. Наш, наши сумчане, делая ремонт в своих квартирах, со всей пролетарской нервностью выдирали эти провода и отключали радиоточки, экономя по, по 7, по 8 гривен в месяц. Кто, э, наша задача, задача начальника ланки, начальника гражданской обороны города, включить сирену, передать информацию по радиоточкам. Кто их снял, кто их устранил, это проблема уже вашей, уважаемый Санчай, ваши проблемы Сейчас по команде мэра, по команде начальника гражданского начальника Ланки восстановлены радиоточки во всех школах, больницах, детских садах и так далее. И так далее. Есть некоторые библиотеки, но мы сделаем это, мы их восстановим. Восстановление, по-моему, подключения радиоточки стоит 37 гривен, если я не ошибаюсь, там 10-17 гривен. То есть главная задача начальника гражданской обороны города, то есть начальника Ланка, как сейчас это принято по новому, по новому кодексу, это повестить население о возможных опасности. То есть у оперативного дежурного подготовленные люди, квалифицированные дежурные, он перед информацией или по включая какую-то кассету, или передавать информацию через мэра. Мэр может выйти через микрофон и обратиться ко всем субчанам, передать какую-то информацию. Это самое главное, оповестить людей. Это один способ защиты населения, согласно кодексу гражданской обороны, который был гражданской, гражданской защиты, который утвержден в прошлом году, в прошлом году в июле месяце, введен уже в действие. Второй способ защиты это, это укрытие защитных сооружений. На территории города находится 99 защитных сооружений и 22 противорационных укрытий. Противорационные укрытия – это то, что находится под жилыми домами, они имеют свое назначение для защиты жителей, для защиты жителей этих домов, для защиты от населения от проникающей радиации. Альфа, бета, гамма, излучений и так, так далее, так далее. Они, учитывая их возраст, а они все постройки ну, в фундаменте домов центра города, это примерно 51, 59, 62, 62 года, вы понимаете, ничего вечного не было. Далее, на всех промышленных предприятиях у нас есть я, как сказал, 99 защитных сооружений, к сожалению, примерно одна треть, я всегда правду говорю, одна треть из них э, условно готова к приему укрываемых и вообще защитные сооружения предназначены для защиты от светового излучения, ударной волны, отравляющих веществ, э, то есть вот эти направления. Э, поэтому говорить об применении, э, скажем так, или э, использовании химического оружия не приходится. Значит, по например, световое излучение, то это оно возникает при, при применении ядерного оружия и говорить о том, что ну, если это ударная волна. Поэтому все защитные сооружения расположены на территории города, на предприятиях. На предприятиях они готовы защитить рабочих, служащих, можем там быть вот, не такие, не такие совсем комфортные условия, но защитить, вот, вот, ну, скажем так, от применения оружия. К сожалению, ряд предприятий, они закрытые территории. Руководство города принято решение и уже направлены письма о рассмотрении, о рассмотрении вопроса допуска населения города в защитное сооружение. На закрытые территории. Это фрунзе, это, скажем так, э -э -э ну, на химпром там говорить, не, при не приходится, там сильно действующие отравляющие вещества есть, э -э хлора, мякарь, в смысле, и так далее. Поэтому мы говорим о тех предприятиях, которые находятся э -э ну, среди жилых массивов. Э -э поэтому мы сейчас решаем вопрос о допуске населения в экстремальных условиях, я повторяю экстремальных условиях, в эти защитные сооружения. Да, у нас там есть сокращение на фронзе, есть там все, у нас там на фронзе только десятки защитных сооружений, готовых к приему укрываемых. Поэтому мы сейчас работа проводим работу над тем, чтобы в любой момент, круглосуточно, круглосуточно, любой человек, проживающий рядом, имел возможность попасть в защитное сооружение. Повторяю, они все готовы к приему укрываемых. Есть у нас есть проблемы с предприятиями строй индустрии. Это улица Воеводина, Сумжелезобетон и так далее, и так далее. Но говорить там об укрытии населения ну как-то несерьезно, ну, не поскольку зона обеспечения населения 500 метров. 500 метров. Но говорить поэтому, что кто-то будет укрываться на, в защитном сооружении Сумжелезобетона, железобетона которое находится отсюда 18 километров, ну это просто не... В случае возникновения экстремальной ситуации, я повторяю, информация будет передаваться по радио, трансляционной сети, по команде Александра Николаевича или по команде губернатора нашего, или главы администрации. Поэтому я бы, конечно, сказал так, что высотные дома, верхние этажи, вот, кстати, еще очень интересно, я забыл, хотел сказать, уважаемые сообщества, учитывая сложность момента сейчас, текущего, соберите все ваши документы, которые у вас есть, все, соберите все ваши документы, все ваши заначки, грошики, положите куда-нибудь, куда-нибудь в отдельную, какую-то в какую отдельную папочку, какую-то сумочку, для того, чтобы самое страшное, когда человек оказался на улице, и когда он оказался, ну как, вроде бы и на никакого документа, подтверждающего личность, начинается здесь рождение, нет, это очень плохо. Поверьте мне, восстановить документы это нереально. Поэтому все документы важны. только не надо там брать, что попало. Вот минимум документов, которые всегда в случае включения сирены, я стучу по дереву, или в случае чего-то, это первый, первый пакет, это, это вот этот пакетик с документами, который надо всегда взять с собой, чтобы потом не было проблем. Не было проблем. Поэтому я, конечно, считаю так. Я не думаю о том, что у нас дойдет до, скажем так, экстремальных таких условий. Но тем не менее, все-таки при включении сирен, прослушав информацию, я бы, конечно, живя на 12 этаже, вышел бы на улицу, в 12-м подошел бы там, скажем, в речке. Если есть родственники, проживающие в частном секторе, там вообще великолепный вариант. Это погреб, это там всегда заначка лежит там. Овощи, фрукты, там, чешо, там, чебарки с консервацией, это самый оптимальный вариант. Поэтому, к сожалению, на песках, повторяю, верхние этажи, там, там даже говорить о строительстве простейших укрытий, ну, как-то даже не приходится. Вы понимаете, что э, намыв песок сваи через каждые полметра, говорить какие-то укрытия, там, это там, ну, нереально, это 8-12 микрорайон. Остальные районы, пожалуйста, подвальные Я Не хочется мне об этом говорить, даже допускать мысли, о том, что ими придется воспользоваться. Но тем не менее, тем не менее, я повторяю, мы сейчас проводим, вот я только ну, можно отснять этот план. Тут все характеристики всех защитных сооружений. И в ближайшее время мы опубликуем средства массовой информации, обратимся к вам с просьбой опубликовать те защитные сооружения, которые... Могут есть, быть да, которые могут использовать. Еще я хотел обратить ваше внимание, уважаемый судчай, вот те пешеходные переходы под Харьковской, под Харьковской, вот именно вот где в районе музея, в районе улицы Скадель, удивительные, уникальные места для сохранения своей жизни. Уникальные места, поскольку у нас нет метрополитенов, но нет у метрополитенов. Нет, но я знаю, что вот эти подземные переходы, удивительное место для того, чтобы в случае чего может там укрыться и переждать какое-то действие. Да, вот такой расклад. Ну, а вообще-то там, насколько я знаю, строится простейшее укрытие, где-то что-то как-то почему ну, у нас пока до да, этого дела. Дошли не дошло, но мы что-то будем. Ну, представляете, 12-этажный дом находиться там во время каких-то неординарных событий. Я, у меня язык не поворачивается говорить такие вещи, что может там может быть, вот, но тем не менее, как объяснить. Вот поэтому пониже, поглубже и... Даша, я хочу сказать, что також звертаюсь до всех, кто имеет зброю, по возможности зарегистрироваться -за -за сегодня в Сумской Минской ради, в нашем центре, компетенционном центре помощи военнослужащим, Допомоги Збройним силам. Чому? Тому що в відповідний період, як ви знаєте, що ми один одного не потрібно шукати з вами, шановні люди, хто мають сьогодні зброю і мають бажання допомагати сьогодні Збройним силам у обороні нашого міста. Тому можна або особисто до мене, або в координаційний наш центр, перший поверх, четвертий кабінет. Що стосується протокольних доручень, які були надані, опрацьовані в суботу, суботу-неділю і надані, надані сьогодні всім керівникам підприємств, всіх форм власності, які, в, тому числі, в тому числі і комунальних підприємств, структурних на підрозділ Сумської міської ради і всіх підприємств всіх форм власності. З метою забезпечення життєдіяльності міста у зв'язку з підготовкою до роботи в особливий період забезпечити стабільну роботу підпорядкованого підрозділу підприємства тощо. тому сьогодні всі отримали, сьогодні всі проводять відповідні наради на своїх підприємствах, доводять інформацію стосовно тієї ситуації, яка відбувається в країні в місті, і щоб сьогодні всі були готові працювати в особливий період на своїх підприємствах. Також сьогодні ми Поглиблюємо е, будівництво захисних е, споруд на підприємстві міського Те, що він у нас е, знаходиться сьогодні під охороною Державної служби охорони, це вже всі знають, але сьогодні там недостатня кількість інженерних споруд. Ми е, сьогодні починаємо їх будувати на, кожному, е, на кожній КНС, на кожному, е, е, кожному об'єкту. Канал. І також розпорядження стосовно публікації списку тих об'єктів, де об'єкт укриття, де можна знайти можливість захистити своє життя під час особливого періоду. Це вже відділом надзвичайних ситуацій.